И снова здравствуйте. Очень часто мне пишут, задают такой вопрос, поэтому я это видео отнесла в рубрику «Часто задаваемые вопросы». Спрашивают, зачем на Иван Купалу нужно прыгать через костер? Зачем это люди прыгают и что это дает? Вообще в старину на 7 июля было принято устраивать народные гуляния и обязательно прыгать через большой костер. С этим были связаны некоторые примеры. Например, если влюбленная пара, взявшись за руки, не разомкнула рук во время прыжка, то есть вот они как взялись, перепрыгнули, не разжимая рук, значит, им суждено провести вдвоем еще очень долгие годы. Если же вот они полетели над прыжок над костром, и у них руки разжались, значит, их ожидает скорая разлука. Если во время прыжка у человека опалились волосы или одежда, в этом году ему не следует надеяться на удачу. Это вот два из самых таких вот, самых-самых, то, что вот касается, как ответить вам на этот вопрос. Поэтому будьте осторожны, прислушивайтесь, присматривайтесь и все делайте правильно. И тогда будет вам счастье. На этом все. С праздником! До новых встреч, дорогие мои!